Короче, все мастера, все, кто принимали участие, вот вам решение данной загадки. Разобрали двигатель, ничего не нашли. Двигатель стучит. Перебрал все, завожу, опять стучит. В чем была проблема? Проблема была в следующем. Здесь на FD 46, а именно поддон, находится очень низко к коленвалу. Сейчас покажу, что из этого видно. Благо у нас есть другой двигатель, тут валяется. Подошел к нему и увидел, что оказывается точно такой же двигатель. Коленвал достает прям до поддона. И когда двигатель японский переставляли с одного места на другое, ударили чуть-чуть поддон. В связи с этим получилась такая ситуация, что коленвал доставал до поддона. Из-за этого шла детонация, как бы вибрация, очень сильная. Теперь двигатель работает идеально, замечаний никаких нет.